мужчина, у одного мужчины была первая любовь, а он у нее не первая. И мало того, что не первая, так еще первая не несчастливая. И женщина эта этого мужчину постоянно мучила. Может быть, мстила. Может быть, по инерции, потому что как-то до этого все были несчастливы, а тут счастливы, я не смогу так быстро перестроить. Вот. Но мужчина мучился, а потом взял и с этой женщиной расстался, но не простил ее. То есть, он, наверное, переехал в какой-нибудь другой город, и у него, наверное, была какая-нибудь своя жизнь, какие-нибудь другие женщины, которые, я попрошу заметить, он не мстил и вел себя с ними порядочно, но он ее не простил. И наверняка у нее была, наверное, какой-нибудь муж, и, возможно, даже ребенок, но он ее не простил. И если бы даже представить гипотетическую улицу, по которой одного города, по которому вот они бы шли навстречу друг другу, они бы друг друга бы увидели, узнали, тепло бы поздоровались, пошли бы в какой-нибудь кафе, вот типа такого посидели бы, пообщались, разошлись бы без всяких претензий, но он ее не простил. А если он там чего-то не простил, то значит здесь он был не до конца счастлив, значит он был здесь несчастлив. А если мужчина несчастлив, он что? Страдает. Но не то, чтобы он вот так вот прям вот бы взял бы вот так вот и вот прям вот страдал. Нет. Он потом начинает что-то делать в делах, а у него все как-то вот. Вот так вот. Или он хочет вот с девушкой, что-то с девушкой хочет, и он вот как-то... Вот так вот все как-то у него было. Или он решил отдохнуть вот так всего. С девушками не получилось на работе. Он сел, вот расслабился. Ну просто посидеть человек хочет отдохнуть. Ну так ты здесь что-то. Так вот так вот все у него было в жизни. Не простил, потому что он понимал, что так больше продолжаться не может, что ему надо как-то вернуться и как-то простить. Ну а это как? Это то вот в те места. Как предчувствие снега. В задратый манжет переулка. Заминая... асфальтом, он даже забыл слова, как предчувствие снега, в задратый манжет переулка, за спиной оставляя надсаженный скрежет и арт. Я так волнуюсь, что забыл слова, простите. Спасибо. Как предчувствие снега, в задратый манжет переулка, всем размахом ноги, заминая промерзлый асфальт, за спиной оставляя надсаженный скрежет и альт городских челюстей, что жуют в себе каждую втулку, кистью в ручку двери, как зубами голодного в булку, чтоб с размаху сорвать с повседневности черепа скаль. Теперь, боже мой, по спирали наверх, по ступеням, выбивая все клавиши камня из ноты из камня ступней, погружаясь в остывший... пропавший стряпнёй, аромат своей юности глубже, со вздохом, с сопением, и дойдя до высот неподвластных ни форта, ни пенью глаз звонка, выбить пальцем в пролившийся жалобный бой. И когда не откроют ни после настырного раза или нет, через щель... Здесь такая давно не живет. Словно пуля сквозь ткань. Прямо в мякоть живут, в живот, убиваясь падением, размазав по перилам свой схлип, в белый город из черного лаза, кровью выдох на снег тот, что где-то под ребрами жжет, и потом, будто волк, с перебитым выстрелом жилой, и по волчьей кося, как живаго под возглас, стрывай, ежестевень пальто, где пунктиру по снегу канва красно-черных, горячих, распластанных, жарких и жирных, и взбежав на проспект, рухнуть телом под первый трамвай. Мечтал. А тут что-то звонит, телефон звонит, да? Он берет трубку, а она умерла. Ну, ему позвонили и сказали, что она умерла. Заболела, умерла. А он ее не... Был снег. Был день, когда он столько падал, что улицы, схлестнувшиеся в будках, в одно подобие железного клубка, в один натянутый до звона шар швыряло нас из каменного ада в ее прихожей. Мы срывали шарф, не понимая, чья и где рука. И почему так бархат кожи гладок, откуда взялся этот шторм, а шар? Был снег.
был год, когда тебя так много любили, в свиданиях мешались дни. И если оставались мы одни, мы продолжали неоконченный роман и часто начинали без пролога, с конца главы. И пусть сюжет был рван, но вновь на миг еще прошу продлить все, что я мог молить тогда у Бога, молитвы распадаясь пополам. Был снег, и было белым балом утро, и я с утра восторженно глядел на недоделанность совместных дел, что оставляло мне с уходом ты. О, как любил я эти стулья! Утварь, ведь их касалась ты, и пустоты тогда не чувствовал ни в чем, нигде, в коротком без тебя я жил уютно, все вещи были мне близки. Был миг, когда крушение мира вместилось в пару лишних кругов. И фейерверк дробящихся кусков, вот здесь же, где щербатая ступень, ты улыбалась очень грустно, мило, и снег еще так буднично скрипел, но я уже не смог на бат висков сдержать решительную скорчит мину, в ответ под нож чего-то просипел. Был снег с дождем, был снег, был дождь, был хаос, фаланги сигаретами распят, мир рухнул на бок был распад, я шел куда-то что-то редко ел, во мне меня совсем не оставалось. То, что находил, я плакал. Был расклад расправ, растрат, расплат, пусть даже взгляд или жест, пусть малость все раздавалось снегу, что был белым. Был снег. Был дождь, был вздох, но громче вздоха был города, вечерний, ровный был, господи, я больше не могу. Как кружатся хлопья фонарю, отдав свой вальс, он неплох. Обещаю, Боже, сберегу все то, что январю я говорю, все то, что там во мне еще не сдохло. Я сохраню. Обещаю.